Летун отпущен на свободу, качнул две лопасти свои, как чудище морское в воду, скользнул в воздушные струи. Его винты поют, как струны, смотри, не дрогнувший пилот, к слепому солнцу над трибуной стремит свой винтовой полет. Уж в вышине недостижимой сияет двигателя медь, там еле слышный и незримый пропеллер продолжает петь. Потом напрасно ищет око, на небе не найдешь следа, в бинокле вскинутом высоко, лишь воздух ясный, как вода. А здесь, в колеблющемся зное, в курящейся над лугом мгле, ангары, люди, все земное, как бы придавлено к земле. Но снова в золотом тумане, как будто неземной аккорд, он близок миг рукоплесканий и жалкий мировой рекорд. Все ниже спуск винтообразный, все круче лопастей извив, и вдруг, нелепый, безобразный, в однообразии перерыв, и зверь с умолкшими винтами повис пугающим углом, ищи отцветшими глазами опоры в воздухе пустом. Уж поздно на траве равнины крыла измятая дуга, сплетение проволок машины, рука мертвее рычага. Зачем ты в небе был отважный в свой первый и последний раз, чтоб львице светской продажной поднять к тебе фиалки глаз? Или восторг самозабвенья губительный изведал ты, безумного залкал падение и сам остановил винты? Или травил твой мозг несчастный грядущих войн ужасный вид, ночной летун во мгле ненастной, земле несущий динамит?